Я не могу понять. Но Путин сказал, что если бы вовремя в Крым не вел войска, то здесь бы было еще хуже, чем в Донецке сейчас. Ну, ну вот такое вот. Речь это... Она называется Чурксук. Да, это называется Чурксук ⁇ это грязная вода. Это... Да, я крымская татарка, я родилась в Крыму в, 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 с 90-го года. Здесь живем, мы переехали. Да, с Узбекистана в, в, в Средней Азии мы переехали. Вот, ну, ничего, живем неплохо. Сейчас вот это у нас уже как ее в России. Ну ничего, тоже и жили неплохо. Сейчас... Было будет неплохо проживем. Ну вот дети не устроились, внуки -то тоже уже, э, ну кто еще не устроился, не поступил по этой своей этой, э, специальности. Ну ничего, Бог даст, будем, да, ну, а младший еще э, не устроился, он, э, он еще учится на э, третьем курсе, музыкантом Бог даст будет. Э, он играет на это, как э, вот это, как. Э, фортепиано, да. Фортепиано, да. И, и, и на вот этом. И... А как в определенне, да. Вот, ну ничего, неплохо живем. Нет, да. Это... А, да, я сама. Я, я сама здесь в Крыму родилась в 1932 году, а потом у нас 18 мая 44 -го года нас э, депортировали как э, изменники Родины. Э, вот как мы, изменники Родины, э, нас э, депортировали как и изменники Родины, а на самом деле это ничего и не было. Э, ну вот, э, да, и потом мы э, там жили, но ничего, сейчас неплохо. Сейчас вот э, Путин нас э, как-то реабилитировал, э, да, Путин... Э, а Украина нас сделала коренной народ Крыма. Поэтому мы не жалуемся, хорошо, да, дай Бог. А вот тогда, да, 18 мая нас увезли, нас везли в этих вагонах, селячи, таких двухъярусных, и нас везли, нас нигде там, в городе или в черте города нас не останавливали, нас где-то уже там в лесу или за городом, там уже готовили еду такой э, половина нас людей умерли да, тогда ну, ну ничего сейчас слава богу сейчас ну, лучше слава богу сейчас у нас рождаемость слава богу повысилась и приехали из нас немножечко сейчас уже прибавилось так что э, да Бог как-нибудь проживем да а, а вы это för att...